Вы когда-нибудь задумывались, глядя на это загадочное черное пятно, спящее в углу вашей комнаты, что перед вами не просто домашний питомец, а биологический шедевр, окутанный тысячелетиями мифов? Большинство людей видят в черной кошке лишь неудачу или плохую примету, но правда, скрытая за ее полуночной шерстью, гораздо масштабнее и удивительнее. В 2026 году наука сделала открытие, которые буквально переворачивают наши представления об этих существах. От скрытого интеллекта до эволюционного превосходства. Ваша кошка никогда не считала вас своим хозяином. В ее сознании, согласно исследованиям, вы просто очень большая, на удивление неуклюжая, но бесконечно любимая кошка, которая является центром ее колонии. И если ваш старший сородич носит черную шубку, знайте, вы живете рядом с носителем генетической суперсилы. Сегодня мы раскроем 23 таинственных факта, которые интернет предпочитает игнорировать, и поймем, почему черная кошка– это вершина кошачьей эволюции. Часть 1. Генетическая броня и скрытая суперсила. Первое, что вам нужно понять, черный– это не порода, это суперсила. Этот окрас встречается у 22 различных пород, от величественных мейн, кунов до британцев. Но за этим цветом стоит доминантный ген такой мощи, что если хотя бы один из родителей черный, шансы на появление угольных котят резко возрастают. Этот ген насыщает их тело меланином, создавая не просто эстетичный вид, а настоящую биологическую броню. Исследования Национального института онкологии США показали нечто невероятное. Гены, отвечающие за черный окрас, напрямую связаны с устойчивостью к вирусам, включая аналог кошачьего ВИЧ. Эволюция, возможно, случайно, создала в лице черной кошки идеального выживальщика, чья шерсть служит индикатором внутреннего иммунитета. Пока другие кошки уязвимы перед болезнями, черная кошка носит на себе генетический бронежилет, отточенный тысячелетиями. Часть 2. Машина скрытности и военный камуфляж. Посмотрите на свою кошку в сумерках. Она становится почти невидимой, превращаясь в ходячую тень. Это не случайность, а чистая эволюция. Темная шерсть делает их совершенными охотниками, позволяя сливаться с ночью. Под микроскопом шерсть черной кошки выглядит еще сложнее. Она состоит из слоев пигмента, которые по-разному поглощают свет, создавая эффект глубины. Этот камуфляж настолько эффективен, что военные исследователи изучали структуру меха черных кошек для создания маскировочных материалов нового поколения. Ваш питомец буквально ходит в снаряжении военного класса, зашитом в его генах. Более того, природа наделила их превосходящим ночным зрением. Благодаря меланину в сетчатке их глаз больше фоторецепторов, палочек, что позволяет им видеть мир с кристальной четкостью там, где вы чувствуете себя абсолютно слепым. Часть 3. Феномен ржавления и химия меланина. Иногда вы можете заметить, что ваша иссиня, черная кошка, вдруг начинает ржаветь, приобретая коричневый или рыжеватый оттенок. Многие владельцы пугаются, но это биологический сигнал, который нужно уметь читать. Если кошка долго лежит на солнце, ультрафиолет просто разрушает меланин в шерсти. Это естественное выгорание. Однако есть и более глубокая причина – питание. Если вашему маленькому хищнику не хватает тирозина аминокислоты, необходимой для производства пигмента, его шерсть начинает светлеть. Это тихий крик организма о необходимости большего количества белка. Правильное питание возвращает шерсти ее магический блеск, восстанавливая биологический статус. КВО. Часть 4. Пронзительный взгляд и ледяные исключения. Вы когда-нибудь задумывались, почему у большинства черных кошек такие яркие, почти светящиеся желтые или зеленые глаза? Это снова работа меланина, который влияет на пигментацию не только шерсти, но и радужной оболочки. Контраст между угольной шубкой и пронзительным взглядом – это эстетический шедевр природы. Но существуют редчайшие исключения – черные кошки с голубыми глазами.
Это происходит из-за генов частичного альбинизма, которые создают ледяной, почти мистический взгляд. Природа словно не смогла выбрать между двумя крайностями и объединила их в одном существе. Часть 5. От богов до демонов драма истории. Отношение человечества к черным кошкам – это история величайшей несправедливости. В Древнем Египте их почитали как воплощение богини Бастет, защитницы дома. Убийство такой кошки каралось смертью, а после ухода из жизни их мумифицировали и оплакивали как членов семьи. Но пришло Средневековье, и те же самые животные, которые были богами, превратились в демонов в сознании людей. Это привело к векам суеверий, которые до сих пор заставляют людей обходить их стороной. Однако мифы о Хэллоуине были официально разоблачены. National Geographic не нашел доказательств использования черных кошек в ритуалах. Сегодня единственный ритуал, в котором они участвуют, это требование еды в 3 часа ночи. Часть 6. Талисманы удачи и корабельные тени. Пока Европа боялась, другие культуры видели в черных кошках символ процветания. В Японии считается, что черная кошка приносит удачу одиноким женщинам, притягивая достойных женихов. В Шотландии кошка на пороге к богатству, а в Англии их до сих пор дарят на свадьбу как залог счастья. Моряки на протяжении веков буквально сражались за право иметь черную кошку на борту. Они верили, что эти животные способны предсказывать шторма и приносить удачу в самых опасных плаваниях. Если кошка оставалась на корабле, плавание считалось благословенным. Пираты и офицеры видели в них полноценных членов экипажа, защищающих не только запасы еды, но и моральный дух команды. Часть 7. Интеллект и память банка данных. Ваша черная кошка не просто смотрит на вас, она вас изучает. Исследования бихевиористов показали, что черные кошки обладают превосходными способностями к распознаванию человеческих лиц по сравнению с другими окрасами. Те же генетические факторы, что влияют на меланин, возможно, усиливают нейронные пути, связанные с памятью. Ваша кошка способна узнать лицо человека, которого видела всего однажды, даже спустя долгие месяцы. Она вносит вас в свой внутренний банк памяти, который генетически превосходит память большинства других кошек. Она не просто запоминает ваш голос, она анализирует ваши эмоции и ритм вашей жизни. Часть 8. Меломаны в черном шелке. Это может прозвучать странно, но ваша черная кошка, скорее всего, обладает лучшим музыкальным вкусом, чем ваши друзья. Исследования показали, что черные кошки реагируют на музыку, особенно на классику и джаз, гораздо сильнее, чем кошки других окрасов. В присутствии гармоничных мелодий они чаще мурлыкают, двигаются ритмично и даже пытаются подпевать. Неврологические особенности, связанные с их окрасом, создают улучшенную слуховую обработку звука. Не зря великие композиторы на протяжении всей истории часто держали рядом именно черных кошек. Возможно, те были их самыми преданными и понимающими критиками. Часть 9. Целебная слюна и живой антисептик. Готовы к факту, который звучит как магия, но является биохимией? Слюна черных кошек содержит более высокие концентрации определенных антибактериальных белков. Когда такая кошка вылизывает раны, свои или ваши, они заживают быстрее. Древние цивилизации были правы, веря в их целебную силу. Тот шершавый язык, который касается вашей руки, это природный антисептик, который эволюция совершенствовала миллионы лет. Каждое вылизывание – это не просто акт любви, но и сеанс биологической дезинфекции. Часть 10. Бомбейская кошка, домашняя пантера. Существует только одна порода в мире, которая бывает исключительно черной – это бомбейская кошка. Выведенная в 1950-х годах, она задумывалась как миниатюрная копия пантеры. Но за ее диким видом скрывается характер, который больше напоминает собаку. Бомбейские кошки привязываются к человеку настолько сильно, что это может пугать. Они ходят за вами из комнаты в комнату, требуя внимания,
и становится вашей постоянной тенью. Это кошка, которая не просто живет рядом, а активно участвует в вашей жизни, разрушая стереотип о независимом хищнике. Часть 11. Трагедия черного пятна и фотография. Почему в приютах черных кошек берут реже всего? Проблема кроется в смартфонах. Профессиональные фотографы подтвердят, черная кошка – самый трудный объект для съемки. Их шерсть поглощает свет, и на фото они часто выглядят как черное пятно с парящими глазами. Это привело к тому, что в эпоху соцсетей их красоту стали ценить меньше, чем она того заслуживает. Статистически черные кошки чаще подвергаются эвтаназии в приютах просто потому, что их сложнее продать через экран телефона. Именно поэтому 17 августа стал Всемирным днем черных кошек, днем борьбы со стигмой и несправедливостью. Часть 12. Характер и белые усы. Зоопсихологи отмечают, что черные кошки обычно более спокойные, ласковые и терпимые к людям. Генетика, программирующая цвет, одновременно влияет на химию мозга, создавая уравновешенный и любвеобильный нрав. Они настоящие добряки в шкуре хищника. Иногда природа добавляет яркий акцент к их образу кристально-белые усы. Это происходит потому, что усы состоят из других белков, и меланин на них влияет не всегда. Это делает их мордочку еще более выразительной и забавной. Вы — это ее, весь мир. Ваша черная кошка — это не просто животное. Это ходячее воплощение эволюционного совершенства, укутанное в полуночную шерсть. Она пережила все — охоту на ведьм, гонение и предательство, но все равно осталась рядом с вами, готовая дарить абсолютно настоящую любовь. Когда она в следующий раз перейдет вам дорогу, помните, перед вами генетическое чудо, потенциальная машина для борьбы с болезнями и самое непонятое существо на планете. Она не несет несчастья, она несет гармонию и древнюю магию выживания. Берегите свою черную тень. Помните, что для вас она лишь часть жизни, но для нее вы и есть вся ее жизнь. Ответьте ей на ее языке прямо сегодня. Одним медленным морганием, порцией жидкого золота и осознанием того, какая это честь быть выбранным этим совершенным созданием. Потому что в конечном итоге ваш голос — это ее музыка, ваше присутствие — это ее безопасность, а ваша любовь — это все, ради чего она просыпается в этом огромном мире. Посмотрите на свою кошку прямо сейчас. У нее есть хоть один белый ус, или она абсолютно черная, как сама ночь? Напишите об этом в комментариях. Давайте вместе разрушим стереотипы и наполним мир любовью к этим удивительным существам.